чем мы не издеваемся? Надо кусать зубами, Пончик. Кушай. Пончик, кушай. Да она уже, наверное, оттаяла. Это такая жара. У меня аккумулятор сейчас кончится. Там последние остатки. Пончик, смотри. Да она уже мягкая, сырая. Даже тогда видео не получится. На, кушай. Обиделся. Чего снять? Я лучше разрежу. Не бойся, не бойся. Не тебя я буду резать, а пельмени. Смотри, вот она уже легко. Все, ешь. Глупый, там еще вторая. Смотри. Вот.
поужинал. Считай, целую мышь съел. Да, Пончик? Че, больше нету? Нету больше? Вот негодяи, одну пельменинку только положили.